Здравствуйте, уважаемые водолеи! Рада всех вас видеть на канале Ангел Таро Прогнозы. С вами я, Наталья, и сегодня я предлагаю для вас экспресс-расклад на тему, что случится скоро. То есть я напоминаю, что расклад общего характера онлайн для каждого может прорезонировать абсолютно по-своему. Учитывайте свои жизненные обстоятельства. Ну а также благодарю всех, кто подписан на канал, кто ставит свои лайки, оставляет комментарии. Огромное спасибо! У меня сегодня будет две колоды, основная и дополнительная. Сейчас я выкладываю расклад, потом буду считывать информацию. Итак, на дороге что у вас? На пороге. Стучит. Гремит. Дверь открывает. И на порог ступает. Мы посмотрим, что у вас будет происходить. Ну что ж, расклад готов. Давайте смотреть, что совершится буквально в ближайшие 2-3 дня. Рыцарь Пентаклей. Смотрите, работа, заработки, доход. А у кого-то уже есть шансы все начать работать на себя, то есть стать индивидуальным предпринимателем. У кого-то уже первые шаги. Вполне возможно, здесь вы вообще выступаете как человек-профессионал, специалист в своей сфере. Вы можете оказывать помимо основной деятельности кому-то услугу и получать за это еще дополнительный доход. Сразу скажу, что рыцарь, да, он подводит вас к тому, что вы не будете просто так транжирить свои средства, ресурсы, заработки, вы будете затрачиваться только туда, куда действительно это точно необходимо. Ну а также здесь помощь конкретного такого, знаете, серьезного молодого человека. Это может быть близкий человек или может быть коллега ваш. Ну а также у кого-то вы в преддверии каких-то командировок, может быть работа вахтовым методом. Потому что карта сама предусматривает движение. Либо это поездки, либо у вас просто движение планомерное именно к своим целям, где вы можете завоевать, ну, такое авторитетное для себя более лучшее пространство. Даже впоследствии, может быть, получить какую-то более высокую должность. Давайте посмотрим, с кем и с чем у вас связан рыцарь Пентаклей. Принц мечей. Посмотрите, у нас здесь еще одна энергетика. Это тоже молодой мужчина, но такой более агрессивный. Действительно будет решение, будет отъезд, может быть встреча с важными, высокопоставленными лицами, какие-то переговоры. И вам важно себя вести сдержанно. Либо вы столкнетесь именно с таким человеком. Но вы можете выдержать, да, вот этот напор со стороны кого-то. Давайте посмотрим теперь, что дверь открывает, да. Что произойдет буквально вот-вот свершится в течение первой недели ближайшей. Это шестерка мечей. Ну, шестерка мечей. Это знак того, что все неприятности у вас скоро уже останутся позади. Видно, что да, какой-то конфликт может у вас случиться за неделю. Какие-то страхи могут вас обуревать, может быть, даже желание у вас будет агрессивно себя провести, пойти по головам, но результата не будет. Вот вы должны понять, что будет ситуация двойной результат. Даже если победа будет, она будет временного или сомнительного характера. И поэтому лучше боритесь со своими внутренними демонами. Если кто-то собирался в путь-дорогу и переехать, да, или поменять сферу деятельности, или в отношениях у вас фаза сменится, то это может произойти с точностью 100%. Давайте посмотрим, с кем и с чем это связано у вас. С принятием решения. Да, вы примете решение, будет желание что-то выполнить. Ну, во-первых, вы для себя действительно проясните какую-то ситуацию, которая, может быть, не разрешалась, была неясной. Но кроме этого, у вас будет концентрация на какой-то мысли, собранность, и, конечно, вы отсекете все ненужное, чтобы добиться своего, но вы на пути к победе и триумфу. Единственное, что вам больше не нужно с кем-то вот раздражаться, идти на какую-то критику, на какие-то ссоры мелкие, неурядицы, то есть не сходите со своего пути, да, вот вы видите цель и к ней смело идите. Давайте посмотрим, что гремит. Совсем близко, через 2 недели произойдет. Карта Маг у нас старшего аркана. Ну что ж,
я могу сказать, ну, во-первых, вы лидерские качества вполне можете проявить, да, вот показать себя, может быть, добиться новой должности, либо публично выступить, или заняться тем, что лучше всего у вас получается. Наверняка кто-то из вас еще будет плюс дополнительно обучаться, развиваться в каком-то новом направлении. Карта сама по себе хорошая, то есть вы сможете планировать, достигать поставленных целей, формировать свое будущее, и причем основано это все будет на вашей инициативе, то есть на вашей воле. Если говорить про работу, это период успеха, удачи в делах. То есть действительно можно продвинуться, раскрыть весь свой потенциал, все свои таланты, они у вас есть точно. Кроме этого, у многих из вас уже профессионализм определенный. Вы знаете, что предела совершенству нет, и поэтому будете в дальнейшем еще больше развиваться на пути, конечно, к большему какому-то участию и успеху. Но вообще это какое-то новое начало. Вот зарождается идея, мысль, и проявляя все свое мастерство, вы хотите где-то в чем-то себя проявить или добиться. Давайте посмотрим. Также в окружении может быть человек, сильная личность, который вас поведет за собой. Смотрите, чтобы он не был для вас манипулятором. С кем и с чем связан у нас маг? Карта башня, посмотрите, некий человек может внести хаос в вашу жизнь, либо вы сами собственными руками разрушите какие-то старые концепции, структуры, которые больше не являются для вас положительными, которые больше не работают на вас. То есть вы захотите избавиться от балласта. Что это может быть? Ну, во-первых, это тема строительства, переделки, ремонт у кого-то, генеральная уборка и так далее. Либо у вас, например, сломается какое-то оборудование, бытовое, устройство, по работе, может быть, какой-то агрегат, аппарат и так далее, и вам потребуется вот такой мастер, специалист, который вам отремонтирует что-то, либо здесь вы захотите что-то вообще полностью поменять в ваших планах. Могут быть какие-то потери малого большого свойства, какие-то убытки ресурсов ваших, затрат и так далее. В общем, какая-то ситуация внезапная такая может очень много изменить, но вы проявите силу воли. Давайте посмотрим, что стучит и уже близко, что произойдет через месяц. У нас здесь шестерка кубков, это карта семьи, детей, семейных, домашних каких-то дел, сюрпризов, застолья, знаки внимания, знаете, в тесном кругу, а также ностальгия, воспоминания по тем людям, с которыми вы когда-то пересекались. Не исключено, что у кого-то и состоится эта встреча, свидание, обмен вестями, новостями. Здесь что-то приятное, воспоминания детства, воспоминания, какие-то фотографии посмотрите, альбомы и прочее. Если все-таки это домашняя атмосфера, может быть, у кого-то и работа на дому, или у вас тема отпуска, отдыха, и больше внимания захотите просто уделить детям и внукам, у тех, у кого они есть. Теперь мы посмотрим, с кем и с чем связана такая у нас теплая душевная карта. Король жезлов, но здесь будет в центре внимания некий мужчина, это может быть отец семейства, да, и вот будет общение, конечно. Посмотрите, передача опыта от старшего поколения младшему поколению. Может быть, этот человек виновник торжества, и ему подарки, да, будут. Ну что ж, очень прекрасно. Давайте посмотрим, что же вас ожидает на пороге через 2 месяца. Что совсем скоро произойдет. Карта отшельник. Ну, смотрите, это и старший член семьи может быть. Для кого-то это духовный наставник, лидер, да, а может быть, вы сами почувствуете какое-то одиночество, уйдете в себя, даже если кто-то в паре, может быть, у вас все будет идти своим чередом, или вы углубитесь в какой-то анализ, и вам будет ни до чего. У кого-то это учеба, у кого-то это саморазвитие. Не исключено, что кто-то из вас уйдет в духовные какие-то практики самостоятельности, или вы будете в поисках себя, своего пути и предназначения. То есть будете думать, куда пойти учиться, например, да. А у кого-то может быть состояние, что вы ограничили контакты в связи с обидой какой-то. И нужно подумать, из-за чего так все произошло. Здесь вы будете умело скрывать свои комплексы какие-то.
Ну, кому-то, да, нужно будет помогать старшим, или, может быть, вот от взрослого человека вам потребуется подсказка или какой-то житейский опыт. Давайте посмотрим, с кем и с чем связана карта Мир. То есть, смотрите, это какие-то ваши достижения, то есть вы достигнете цели благодаря своей мудрости, каким-то знаниям, зрелости своей, либо какой-то человек вас может направить. Вообще, вот эта карта отшельника и карта Старший Мир – это выход, да, вот если у вас практики, это выход в астрал, познание другой сферы бытия. Ясно одно, что у вас, знаете, вот будет такое состояние, что вы успокоитесь, во-первых, вы от кого-то чего-то освободитесь, вполне возможно. У вас снимутся какие-то условия, обещания. Либо вы действительно можете остаться один на один, освободиться от кого-то, если это были какие-то враждебные, тяжелые отношения с кем-то. Либо вы почувствуете настолько такую большую свободу, что можете многое себе позволить. И переезд, и, может быть, обучение, познание, изучение каких-то иностранных языков. И здесь, ну, знаете, никаких границ нету, в принципе, да. С одной стороны, вы можете контакты выбирать избирательные, да, с кем общаюсь, с кем не общаюсь, а с другой стороны, много контактировать, да. Либо у вас связано с тем, что вы действительно многое изменили в жизни, и у вас пришло время подумать о себе, успокоиться и восстановиться. Давайте посмотрим, что у вас на дороге, то есть что произойдет у вас буквально через 3 месяца. Здесь у нас старший аркан выходит, это карта Дьявол. И вот через 3 месяца у вас может появиться либо какая-то страсть, сильное желание, либо какой-то страх. Одно и другое может как-то совмещаться. Дьявол вообще это темная такая сила, которая вот действительно, особенно если кто по пути духовного развития идет по отшельнику, то темная сила поскорее спешит уже вам дать какое-то испытание. Испытать вас на прочность, да, свернете вы налево или не свернете. И здесь у каждого по-своему будет развиваться. Кто-то может искушаться какими-то любыми слабостями и пороками, да? Какие-то сильные соблазны могут появиться у вас. Может быть, вы встретите манипулятора, в ловушку которого попадетесь, или какие-то сомнительные предложения могут поступать. Вот не ведитесь на незаконное, не ищите легкой добычи легких денег, иначе вы действительно угодите в плен ситуации, будете жертвой, да, будете от кого-то чего-то зависеть. Вот здесь осторожность проявите. Самое главное, не переходить дозволенную границу какую-то, да, допустимую. Ну и не играть с огнем там, где это совершенно не нужно. Особенно здесь предупреждение женщинам, чтобы вы не отправлялись в какие-то, знаете, такие незнакомые места, компании, особенно с незнакомцами. Давайте посмотрим, с кем и с чем связан у нас дьявол все-таки здесь. Это, конечно, смотрите, работа и желание заработка. То есть вот в работе, в вашей сфере, и будьте осторожны. Пришло время посмотреть для вас совет. И совет четверка кубков. Смотрите, четверка кубков это символ вот скуки, тоски и апатии. Тогда, когда человек может погрузиться и быть в поисках себя, может быть, какие-то мрачные мысли, эмоции навеивают. Что бы ни происходило, будьте внимательны в ближайшие 3 месяца. Будьте внимательны к мелочам. Не отказывайтесь от встреч, от знакомств, от обещаний каких-то, от общения. Вот здесь вот сомнительное все и мрачное нужно от себя оттолкнуть, отсеять. Потому что это все вам не принесет какого-то положительного такого влияния. Лучше старайтесь общаться с позитивными людьми и не допускайте вообще плохих мыслей. Не стоит драматизировать какие-то ситуации, даже если где-то что-то не получается, да? Займитесь интересным делом, и будет вам счастье. На этом, дорогие, я завершаю. Пишите, пожалуйста, как для вас эта информация. Узнали ли вы что-то новое для себя и важное? Я говорю вам пока, до новой встречи.